Ну что сидим ждем-то? Кролик в желе накладывай. Чего? Чихалкин. Муренка ты. Ну сейчас накладывай, я мою. Тарелку не помыла, ты, я видишь, за тебя приходится тарелку мыть еще. Ну, сейчас сделаю, подожди. Чихающая, Мура, чихающая. Муренка, ну не знаю я, чем помочь тебе. Чего? Ну не знаю, Мур. Сейчас будет еда, полегче тебе станет. Пустое, а что? Ну докладывай сама.